А зараз саме час дізнатися, що там у нас з погодою. Схоже, по всій Україні сьогодні буде сухо, але подекуди все ж таки збережеться хмарність. Детальніше у нашій погоді від народу. Доброе утро всім! 19 юня. День Ілоріона, розгар прополки. По народной приміті если на Илариона Погода ясна і тепла, зерно буде крупним. На востокі облачно утром 21, днем 24 градуси. Тепла прекрасно. На западе утром преимущественно ясно. Во Львовской, Ивано-Франковской, Черновицкой областях дождики. Днем местами ясно, местами облачно. Температура до 17 и днем до 25 градусов. В Карпатах ясно и 28 градусов тепла. На севере утром ясно. Днем мало облачно. Температура 19. Днем до 24 градусов. Спасибо тебе и приятного аппетита. На юге преимущественно облачно, пасмурно, температура 21, днем до 26 градусов. В Крыму преимущественно ясно и до 26 градусов. В центральных областях преимущественно облачно, температура 18, днем потеплее до 23 градусов. В Киеве утром ясно, днем облачно. В начале дня 21, днем 25 градусов тепла. Такой будет погода в среду, 19 июня. Успешного всем дня!